Вечір у прямому ефірі 34-го телеканалу програма Погляд із настанням осінньо-зимового періоду кількість пожеж з трагічними наслідками збільшується у рази. Як вберегтися від вогню? На що треба звернути увагу? Дізнаємося прямо зараз від начальника управління державного нагляду з питань пожежної безпеки головного управління держтехногенбезпеки у Дніпропетровській області, полковника служби цивільного захисту Євгена Аржанцева. Аржанцев Євген Олександрович народився 24 листопада 1973 року у Дніпропетровську. Має три вищі освіти. В 1995 році закінчив Державну металургійну академію. У 1997-му Черкаський інститут пожежної безпеки. В 2010-му Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ. З 1995 по 2010 рік пройшов шлях від інспектора до начальника пожежної частини. У 2011 році був призначений начальником управління держдепов. Державного нагляду з питань пожежної безпеки головного управління Держтехногенбезпеки у Дніпропетровській області, полковник служби цивільного захисту. Євгенія Олександрович здравствуйте. Очень приятно видеть вас в нашій студії. Добро віче. И перед тем, как мы перейдем к основной теме нашей беседы, хотелось бы вот расставить точки над И, потому что иногда жители путают МЧС и Держ Беспеку, управление, в котором работаете вы. И иногда жители, обращаясь, скажем, в МЧС, получают ответ, что это не к нам, это в Беспеку, либо наоборот. И чтобы таких ошибок было меньше, Какие аспекты, моменты курирует непосредственно ваша служба? Относится ли она к МЧС или нет? На сегодняшний день нашу работу координирует министр МЧС через Кабинет министров. Мы являемся структурным подразделением Министерства МЧС. В 2011 году, в сентябре месяце, произошла реорганизация, и Государственная пожарная инспекция была выведена из состава МЧС. На сегодняшний день мы занимаемся профилактикой объектов всех, всех форм собственности. И, чтобы понимали, наша инспекция состоит из двух управлений. Это управление пожарной безопасности и техногенной безопасности. То есть наша задача — это обеспечение безопасности, профилактика на объектах Днепропетровской области. Значит, служба МЧС на сегодняшний день занимается тушением пожаров и ликвидацией чрезвычайных ситуаций. Ну, так сложилось, что на сегодняшний день мы полностью пересекаемся во многих вопросах и э, помимо того, что носим одинаковую форму, мы также же само э, друг другу помогаем и содействуем в той работе, которую мы на сегодняшний день делаем. Почему? Потому что профилактика без тушения, она не может быть. Но э, дабы не суперечить указу президента по реорганизации структур, вот произошло вот такое вот разделение. На сегодняшний день инспекция насчитывает в своем составе более 320 человек. Это так, чтобы понимать, с 28 районов нашей области в среднем получается по 3 инспектора на каждый район, и плюс областное управление, и город, ну, категорированные города, это Днепропетровск, Кривой Рог, Днепродзержинск, Никополь, Павлоград. Это самые большие, где инспекция э, превышает там, больше 10 человек. Поэтому, э, когда обращаются с вопросами, обращаются в основном на телефон 101, либо на телефоны доверия. И если э, житель города или области получил какой-то некомпетентный ответ, то ну, я считаю, что это недоработка больше диспетчеров, которые находятся. Но на сегодняшний день мы с этим вопросом работаем, и так же как руководство э, Держдепинбезпеки, э, так и руководство МЧС Днепропетровской области, эти все вопросы стараются отслеживать, дабы гражданам нашей области было достойное внимание, и они получали ответы на все свои вопросы. Хорошо, спасибо большое. Давайте перейдем уже непосредственно а, к нашей теме. А, считается, что в период отопительного сезона а, случается наибольшее количество возгораний, а, и что нередко приводит а, к гибели людей. А, скажите, пожалуйста, почему именно в этот сезон а, вот, в зоне риска находятся люди, помещения, и в чем основные причины возгораний? Ну сказать о том, что э, чем-то отличается зимний период от летнего периода или от весеннего периода, наверное, довольно-таки тяжело, потому что э, каждый свой у природы нет плохой погоды. А соответственно, и от того, как подготовятся все службы к определенному периоду времени года, так и потом дальше идет наша жизнь. На сегодняшний день я могу привести такие цифры, что на сегодняшний день в области зарегистрировано 6232 пожара, в которых погибло 146 человек, из них двое детей. Если сказать, погибели детей, то статистика э, нас немножко радует. Почему? Потому что за тот же аналогичный период 2011 года у нас было 5 детей э, погибших, но у нас была групповая гибель в одном из районов Днепропетровской области. Это вы приводите статистику за 11 месяцев? Вот, да, на да вот на сегодняшний день, да. Это, я не скажу, что хороший показатель. Количество пожаров с каждым годом потихоньку увеличивается. На него влияют многие факторы, в том числе и частный жилой сектор. Получается такая ситуация, что не всегда каждый человек, который, допустим, живет, он все время на что-то рассчитывает, на кого-то надеется, только не на сам на себя. И получается, мы опять переходим Хорошие поговорки, когда на Бога да надейся, не а сам сплошаю. не плашай. Да. И поэтому, если, допустим, проанализировать то, что у нас на сегодняшний день есть, то неосторожное обращение с огнем это самое распространенное, Главное, да, то у нас произошло только в Днепропетровской области 4893 пожара. Задумайтесь, это 78,5% от общего количества пожаров. То есть правила, нарушение правил пожарной безопасности при использовании там, допустим, электроустановок ⁇ это то, что находится на сегодняшний день. В каждом доме, в каждой семье, мы не будем перечислять, какое количество их на сегодняшний день есть, составляет 14%. И это 889 пожары по статистике. Использование электроприборов вы имеете в виду обогревательные приборы. Это приборы все. Ну, на и сегодняшний чайники, день, и... ну все, что включается в розетку, где 220, а у нас еще есть 380, то есть это электрооборудование, там более крупные габаритные станки, производство у нас еще есть. То есть в общем, все если взять, это 14%. Это 889 пожаров. Евгений Александрович, вот представители МЧС неоднократно говорят о том, что существует скрытая опасность возникновения пожара. Это то, что вы сейчас перечислили вот эту статистику. И вот как в домах частного сектора, так и в квартирах. Скажите, на что следует обращать внимание, чтобы предотвратить пожар в доме или в квартире? Мы так, с вами быстро идем. Значит, давайте начнем с того, что каждый житель нашей области, он является хозяином своего дома. Ну, бывают хозяйки, бывает хозяин, но приходя в свой дом, каждый человек обращает внимание, наверное, когда включает свет, на электричество. Как оно работает, как им пользоваться. То есть, заходя в дом, включив электропусковое оборудование, то есть выключатель, можно посмотреть, если оно болтается, на стене не закреплено, то есть где-то идет короткое замыкание, то есть оно может привести к пожару. Соответственно, все электрооборудование, которое находится в доме, это электропускатели, это электрочайники, холодильники, электробытовые печи, там, микроволновые печи. Мы сами Виной являемся заложниками э, той э, безопасности, которая находится в нашем доме. Если человек на хип-хаб где-то у него перегорел провод, он потом его как-то так напрочь скрутил, где-то провода потом замыкают, но никто на это не обращает внимания, ну вот он первый источник зажигания, в результате которого, хочешь-не хочешь, через какое-то время произойдет пожар. Поэтому э, перво на ну, мы являемся заложниками своей халатности. И если через какое-то время, это не обязательно там, завтра произойдет или послезавтра, где-то перепад напряжения произойдет, где-то короткое замыкание, где-то молния может сыграть. И потом эта причина потом будет являться пожаром в жилом доме. Почему? Потому что жилые дома больше всего страдают ну, от пожаров. Квартиры людей, многоэтажки, все остальное, там где-то есть какие-то приборы учета, где-то есть какие-то заземления. То есть, а вот жилые дома граждан. Вы имеете в виду частный сектор? Ну да, жилые дома граждан вот именно частного сектора, где именно собственник является э, гарантом своей безопасности. То есть он захотел поставил отвод туда попала молния, ушла в землю. Он захотел поставил, допустим, приборы учета, которые, ну, допустим, хороший стабилизатор, который смотрит за перепадом напряжения. В соответствии с этим. У него где-то холодильник может не перегреется или электромиология. Правда ли, что именно вот в частном секторе около 80% пожаров происходит по сравнению с многоэтажными домами? Ну, 80 нет, а 60 да. То есть как раз вот связано с тем, что жители частного сектора, допустим, могут не иметь каких-то средств ну, не все пожаротушения. Зависит, вы же Понимаете, а... тут еще многое зависит от возможностей человека на сегодняшний день. То есть электричество у нас прогресс идет быстро и мы за ним иногда не успеваем. кто-то раньше использовал э, только в своем быту электросветительную лампочку и допустим какой-то там электронагревательный прибор на сегодняшний день э, в доме где расчетная мощность у него 5 киловатт, а у него стоит электрооборудование на 15 киловатт то есть он включает сразу электроволновку и включает быховой э, шкаф, для подогрева, и тут же у него холодильник работает. Сейчас чайник он включил. Да. То есть у него идет перенапряжение по сети. Соответственно, ну если у него нет э, каких-то предохранителей, которые могли бы разграничивать. Э, то есть, ну или заведено нас... все, да, да. допустим, на да. То то один. То есть, ну, один, это да. все зависит от хозяина. То есть мы, как э, сотрудники, допустим, гостехник безопасности, инспектора, которые мы хотим, мы в частный сектор не предлагаем там что-то улучшить в этой квартире и еще. Мы эту всю работу проводим через средства массовой информации, через агитацию, через листовки, э, через, допустим, исполкомы, то есть на, через общественные организации. Там, где можно, допустим, ну, где люди общаются э, с, с определенными категориями граждан, на каких-то определенных территориях, то есть ну, принцип территориальности все равно соблюдается. Поэтому, и, соответственно, мы отслеживаем на сегодняшний день, у нас есть анализ, допустим, пожаров по Днепропетровской области, также самое есть анализ по Украине, где наиболее пожароопасные участки есть. И там мы стараемся настроить своих, свой инженерный инспекторский состав, на что, чтобы на какие вопросы именно обратить внимание. Ну, Но... Как люди реагируют на это? То есть говорить можно, там просить как можно. Как реагируют люди? Скажите, вот допустим за, за последнее время может быть даже какой-то есть такой интересный вопиющий случай? по факту пожара или по да, факту по, по факту пожара вот в частном секторе вот допустим был случай когда представители пожарной охраны говорили о том что в частном секторе было загорание буквально пять минут люди потратили на то чтобы пожарная машина добралась до пункта возгорания уже тушить было нечего поскольку огонь уничтожил ну, все допустим... Таких, чтобы два пожара резонансных в одном и том же месте в частном секторе у нас не было. У нас, допустим, за если так напрячь память немножко и вспомнить, у нас был 2003-2004 год. У нас есть такой объект на улице Проспект Петровского церковь, где в течение одного года два раза в церкви произошел пожар. То есть, ну, это то, что так на памяти так всплывает. Больше всего это объект с массовым пребыванием людей. И причиной пожара, допустим, в один случай стало там, неосторожное обращение с огнем, а второй раз производство сварочных работ. То есть, а в частном секторе, ну, я вам скажу так, пожар не вор. Он, если раз произошел, второй раз уже тяжело, допустим, ну, это либо только недоработка, службы нашей, как допустим, ну, раньше это ж мы только отделились, а до этого мы были вместе. То есть до этого, допустим, тушение пожара, это, это могло быть такое, и такое бывает. А в основном, ну, если пожар произошел, если пожар действительно был как пожар, то я вам честно скажу, ну, тяжело потом уже второй раз там что-то распаливает. А вот э, скажите, пожалуйста, с точки зрения пожарной безопасности, нужно ли иметь э, средства пожаротушения в квартире или в доме? Ведь, э, допустим, э, на работе каждый из нас наблюдает, допустим, наличие э, огнетушителя, там, или, либо еще каких-то средств. Тут был был какой-то даже уголок красной краской. Татьяна, э, вопрос, вопрос хороший, но э, я вам скажу таким образом. Мы все с вами люди, любим смотреть э, кино. И не зря же, допустим, тот же Голливуд снимает фильмы, и когда показывают, допустим, какие-либо помещения, здания, сооружения, вы никогда, ну, допустим, если камера идет, она всегда показывает что-то интересное. Она показывает там коридоры красиво, оборудование, все. И если, допустим, зритель интересуется, он смотрит все, что показывает. А обычно, еще когда по коридору идут, то где-то покажет пожарный экран, где-то покажут огнетушитель. Я думаю, что и в вашей студии, судя по тому, что гостей у вас бывает здесь много, тоже есть какие-то средства первичные пожаротушения. То есть, почему? Потому что те камеры, которые у вас работают, то оборудование, которое у вас есть, оно дорогостоящее. И вы, как, допустим, сотрудники, вы переживаете за свою безопасность. И поэтому, ну, если, допустим, обратить внимание, где может находиться там, первичные средства, это в легко доступном месте. Ну вот скажите, в частном секторе нужно или не нужно иметь огнетушитель? Если... Нужно. Вот у вас есть вот, в студии огнетушитель? Ну, наверное, должен быть. Вот. А. О. Вы сейчас нам хотели бы продемонстрировать, да? А вот у вас же есть, но чего бы не продемонстрировать? Вот так вот. Что это за, скажем так, аппарат? Ну, он, он у вас, видно, рабочий, потому что... Ну вот поосторожнее, пожалуйста. Да. Ну, огнетушитель нормальный, судя по пломбе, по чеке, которая есть на сегодняшний день, и э, по бирке, которая существует, э, то есть огнетушитель перезаряжался. Соответственно, э, это огнетушитель углекислотный. Применяется для тушения всех классов пожара, в том числе электроустановок для 1100 вольт. Э, используется он очень просто. Значит, э, для жилья я бы рекомендовал, в принципе, этот огнетушитель. Почему? Потому что... Э, он очень прост в управлении использовании. он не оставляет после себя никакой грязи. Внутри колбы находится углекислота, единственная предосторожность при попадании на открытые участки тела можно получить сжог. Ну, потому что температура выхода жидкости минус 40 градусов. Это углекислота. Пользуется огнетушителем очень просто. Вынимается чека, направляется раструб на очах пожара. И вот таким легким движком кислорода. Ну а дальше уже потом дело техники. Все. То есть если необходимо, огнетушитель многоразового использования. Есть... При потере массы больше 10%, а здесь на... внизу написано масса заряда, масса пустого баллона, то есть путем взвешивания легко вычисляются его потери. Ну, в целом, Вы потом к нам обратитесь. Огнетушители, в принципе, должны быть в частных домах для того, чтобы обезопасить себя от ну, каких-то несчастных а, случаев связанных с возгораниями. Вы рекомендуете либо это действительно должно быть в каждом доме? На правах рекламы? Нет, не на правах рекламы, Нет. просто в целях безопасности. В целях безопасности. Но огнетушители бывают несколько видов. На сегодняшний день самые распространенные огнетушители, которые используются на предприятиях, и ну, у меня лично дома находится, у меня частный дом, у меня в доме находятся углек... эти, порошковые огнетушители УХП-5. ОП-5, я, блин, что-то немножко зарапортовался. ОП-5, это огнетушитель порошковый. То есть 5-килограммовые огнетушители, то есть они используются по тому же принципу, то есть но ну, только после них остается еще порошок. Они менее дешевые, ну, в принципе, срок годности, срок заряда порошка такой же самый, как... Они более эффективны. Они применяются обычно для э, тушения э, электрооборудования, для техники. То есть их обычно ставят, ну, вот как у вас здесь правильно находится, допустим, в студиях, где дорогостоящая аппаратура, оборудование. То есть вы потушили, сбили пламя, он охладил его, а потом дальше вы уже... Давайте вернемся к пожарам. 1 ноября было сообщение о пожаре здания клуба «Плотина». И тогда еще интернет-форумы шутили о том, что кто-то отметил Хэллоуин. Но официальные источники не давали никаких комментариев ни о причинах возгорания, ни о пострадавших. Владеете ли вы на сегодня какой-то информацией, связанной с этим пожаром? Да, Владимир, отдают еще комментарии. Вы имеете в виду, обсуждают ли эту тему? Да, да. она ну, будет нам актуальна. Пока что э -э -э, комментариев не было, поэтому интересно Мы узнать будем это из ваших уст. Ну смотрите, 1 ноября в 3 часа ночи 30 минут произошел пожар в однажды здании Платина. Плотина не эксплуатировалась в течение 5 лет. Это здание было закрыто и заморожено. И находясь в центре парка Глобы, долгое время там не могли найти собственника этого здания. Ну, может, кто-то его и знал. Само вообще здание при осуществлении проверки всего парка Глоба, то есть мы осуществляем проверку объектов с массовым пребыванием людей. Парк Глоба является объектом с массовым пребыванием. Мы на протяжении пяти лет туда не заходили. Евгений не Александрович, смотрели. у нас есть телефонный звонок, давайте вернемся чуть-чуть позже. Добрый вечер, мы вас слушаем. Ага. Добрый вечер, вы в прямом эфире говорите, пожалуйста. В последнее время в нашем городе строится большое количество высотных домов. Можно узнать, как обеспечивается пожарная безопасность таких домов и как безопасно в них проживать? Спасибо за звоночек и за вопрос. Я вам скажу, на сегодняшний день у нас до 2010 года действительно были введены в эксплуатацию многоэтажные здания которые находятся в центре нашего города. Это и на Дзержинского, это и на набережной сейчас достраиваются комплексы. Это здание высотой более 16 этажей. Значит, на сегодняшний день при уже эксплуатации данных зданий мы осуществляем взор за системами безопасности, которые находятся у них. Системы безопасности мы пожаротушения, которые все находятся в этом здании. То есть при вводе объекта в эксплуатацию эти все вопросы отсматривались и но ну, ввести в эксплуатацию здание это не его эксплуатировать. То есть когда туда заезжают уже жильцы, когда они делают свои ремонты, когда они уже каждый со своим видением приходит в это здание, вот тогда начинаются трудности. Пока находятся там строители, подрядчики, там все остальное, они строят по проекту, который согласован и прошел. Ну... Когда дом сдается в эксплуатацию, да, когда въезжают жильцы, вопросы? безопасно ли, или нет? Да, на сегодняшний есть день добро? объекты, которые… да, У нас есть даже два высокоэтажных дома, 28-этажных, которые находятся на Победе, самые первые экспериментальные, которые на сегодняшний день есть. И если, допустим, жители нашего города вспомнят, то часто обычно где-то апрель-март можно увидеть на Победе скопление машин, пожарных, газового хозяйства, милиция, скорая помощь, которые быстренько едут к этому дому и что-то там делают. Это проходит учение. Это все службы. Добрый вечер, вы в прямом эфире говорите. Давайте продолжим, сорвался звоночек. Да. Вы говорили о тех домах, возле да. которых То проходит есть учение. Мы проводим... Э совместное учение со всеми службами, которые на сегодняшний день в этих вопросах заинтересованы. Это и служба газа, и милиция, и скорая помощь. То есть мы отрабатываем вопросы, как подача воды на 28 этаж. Почему? Потому что на 28 этаж подается вода в перекачку, давление, которое создается насосами повысителями, его не хватает для того, чтобы выдавить воду полностью на высоту, считайте, если три этажа, это порядка 80 метров. Соответственно, Каждый год эти вопросы отрабатываются. На сегодняшний день, благодаря нашему губернатору и его отдельному вниманию к службе пожаротушения и техногенной безопасности, МЧС закупила подъемник, который может подавать... Стрелу для спасения людей. То есть у нас есть. Владимир которые... мне режиссер подсказывает, появился телефонный звонок. Давайте послушаем. Добрый вечер, мы вас слушаем. Добрый вечер. Здравствуйте. Меня зовут Елена, я мать двоих детей. Подскажите, пожалуйста, как вы это проводите? Работает у нас плановая, честно скажу, на сегодняшний день. В основном, в дошкольных э, еще тяжело проводить какую-то работу, помимо работы с воспитателями. То есть э, вся работа проводится в школьных учреждениях. Почему? Потому что подрастающее поколение – это наша с вами гарантия в будущем. Поэтому у нас э, есть такое понятие, как создание дружин юных пожарных, которые работают по всей Днепропетровской области, а также по всей Украине. У нас э, дружина юных пожарных заключает в собой это… Ну, по-старому это агитбригада, бригада а на сегодняшний день это театрализованное э, действие, в которое себя включает э, агит которая в себя включает э, спасение, допустим, людей. То есть дети сами отрабатывают спасение там, по веревкам, они смотрят, значит, там, изучают э, медицину, изучают, допустим, э, вопросы там, съедобные, несъедобные грибы. То есть э, обычно там это идет пять конкурсов. И на территории Днепропетровской области проводятся три этапа. Это первичный этап, который по школам в среди районов, потом идет по городу и потом по области. Евгений Александрович, у нас не так много времени остается до конца эфира. Скажите, пожалуйста, вы проводите инспекции по местам массовых гуляний, по ночным клубам, вот, и какие нарушения чаще всего встречаются? Это тоже связано с молодежью. На правах рекламы? Нет. Нет. Это по безопасности. По безопасности, хорошо. Конечно, на сегодняшний день безопасность людей ⁇ это самое важное, что есть. И в этом году очень особое внимание уделял и президент, и наш губернатор этим вопросам. В том числе это касалось театров, это касалось дворцов студентов, которые есть, это касалось именно объектов отдыха людей. Это клубы сельские, это отдельная каста, ну, будем говорить так, маленькие там, маленькое село там, или еще там, обязательно есть клуб. Денег на его содержание не всегда хватает у администрации. А там собирается молодежь, которая есть на данном участке. Там проводятся дискотеки, там проводятся утренники какие-то, там проводятся в том числе и новогодние елки. Поэтому при объезде администрации районных в том и проводя инспекции райдажной администрации, первым делом мы обращаем внимание на места вот именно такие, как клубы, библиотеки. У нас в этом году было два заседания на уровне губернатора, где эти вопросы обсуждались, и губернатор поставил сначала негативную оценку главам райдерской администрации, а вот перед началом учебного года было последнее заседание, и вопросы безопасности были подняты. И главы администрации читались о том, что вопросы именно пожарной техногены, без затрат, и их не тяжело сделать. Но то, что касается огнетушителей, то, что касается электропроводки, то есть самые элементарные выходы, там, допустим, ну, на что обращают внимание, первичные средства соблюдение правил пожарной безопасности при использовании электропроводки, эвакуационные выходы, потому что где-то кто-то там за, закрыл, потому что им там дуло, а где-то кто-то отделился. То есть все э, здания строились всегда по проекту. В нем всегда было два эвакуационных выхода как минимум. Евгений Александрович, у нас меньше минуты остается до конца эфира. Что вы пожелаете? Очень-очень кратко, и ваши рекомендации, а как обезопасить себя от пожаров? Ну, прежде всего, э, любите себя. И думайте о том, что э, ваша безопасность зависит в первую очередь от вас, от того, как вы относитесь к своей безопасности. Если вы э, пренебрегаете всеми требованиями, которые на сегодняшний день есть, каждый учился, кто-то учился в школе, кто-то учился в институте, он знает определенные требования, что в случае возникновения пожара, э, первое ⁇ это надо прекратить панику, надо оценить обстановку, попросить, чтобы рядом стоящий, если кто-то есть. Визвол не приймати там тушення і брати на себе, там я все потушу. Є телефон 101, він Он завжди всегда і круглосуточно. Пользуватися агнітушителем. Ефір нашої програми завершується. Нагадую, гостем погляду був начальник управління державного нагляду з питань пожежної безпеки головного управління Держтехногенбезпеки у Дніпропетровській області, полковник служби цивільного захисту Євген Аржанцев. Я з вами прощаюся, але попереду на нашому каналі ще багато цікавого. Залишайтеся з 34 четвертем.